Город давно научился жить без пауз. Ленты прокручивались быстрее, чем человек успевал удержать собственную мысль. Огни витрин так ярко дрожали в мокром асфальте, что ночь начинала напоминать экран, а люди двигались сквозь это свечение, почти не касаясь друг друга взглядом. Все было связано, все откликалось мгновенно, и от этого почему-то становилось только тише, словно сама жизнь, ускоряясь, все глубже уходила под поверхность. Иногда в таком городе случается маленький сбой, которого никто не ждет. Не ошибка системы, не поломка света, а едва заметное смещение, словно реальность на секунду отводит взгляд и оставляет мир без присмотра. Ты идешь по улице и вдруг чувствуешь, что здесь воздух чуть теплее, чем вокруг. Ничего не происходит, машины плавно текут мимо, меняется сигнал светофора, где-то звенит телефон. Но между этими звуками возникает короткая пустота, будто здесь только что стоял кто-то, умеющий двигаться так тихо, что после него остается только отсутствие. Если остановиться, можно заметить странность, которую трудно назвать. На влажном асфальте среди отражений витрин, окон и редких фар иногда задерживается слабое свечение, не принадлежащее ничему видимому. Оно не зовет к себе и не требует внимания, оно просто не исчезает, будто свет тоже умеет помнить то, чего уже нет. Одни проходят мимо, ничего не почувствовав, другие на мгновение замедляют шаг, сами не понимая почему. Им кажется, что город стал чуть глубже, чем был секунду назад, будто между его улицами на миг проступил еще один слой, невидимый, но живой, и тут же снова ушел в темноту. Невозможно сказать, откуда берется этот след. Иногда он кажется просто памятью света, оставшейся после чего-то шага, иногда кажется началом дороги, которую еще никто не видел целиком. Так появляются первые входы в лабиринт, и почти всегда они начинаются с едва заметного присутствия, которое невозможно удержать взглядом.